Перед нами встанет выбор. Увидите, какой? Не буду говорить. Может быть, кто-нибудь не знает, кто-то не играл, не смотрел. Что будет у нас? Но от нас будет зависеть судьба близких людей Нико Беллика. Так что нужно быть предусмотрительным и делать осознанный выбор. А, Джимми, что он хочет? Давайте узнаем. Чего себе здесь пробочка? Среди бела дня. На работу, что ли, торопятся все? Ну-ка. Время 4 вечера. Да, по идее. Хотя не знаю, как там в Америке с рабочим днем. Ну, по идее, сходно с нашим. Допустим, с 9 там, до 6 вечера. С 9 утра до 6 вечера. Тем не менее, в 4 дня и то пробки. Проехали поворот, поэтому такой резкий разворот. Оп, мороженчик. Так, что у меня там с оружием? Давайте включим Владивосток FM. Вертолет? Где? А, вижу. Владивосток FM, напоследок послушаем. Русская реклама. А, кстати, хря. Не, ладно, не буду об этом говорить. Тихо. Отлично. Аккуратно стараюсь ехать, не портить машину раньше времени. Думаю, что она нам еще понадобится. Красивые виды открываются вновь. Я еще раз повторюсь, что после прохождения основной GTA 4 будут эпизоды Liberty City, но не сразу, через некоторый перерыв, в неделю, может быть в две, может быть в месяц. Другие проекты на канале развиваются сейчас, ну и кроме того, нужно мне немножечко отдохнуть от GTA. Что ж, под музыку Цоя мы достигли места назначения, давайте припаркуемся, как надо. Здорово. А вот и Джимми. I need a favor. Here we go. Fuck you! I look out for you, and I'll pay good, real good. But I need you to do something. I need you to collect that H. I got some Russians who have a buyer. Russians? Yeah. Dmitry Raskolov. No, we got history. I know, but this is real. I need you. Real? What the fuck is real? Real because it's you? Real because it's my last chance! Then good luck. No, I need you to get that H. I need the money. I looked out for you, you know, people want to whack you, I said no. Now I need you, and I'll pay a lot of money. Listen, Mr. Pegorino, I already told you, I got no, history. No, you listen, you dumb immigrant fuck, I ain't asking you, I'm telling you, do this! Get over your principles, these guys don't hold grudges. Do it or you and me are gonna have a problem. Look, Bill will look after you, won't even have to deal with the fucking Russians. He's waiting for you, down in Tuna. All right. I knew I could count on you. Hey, how about that drink? Ну что ж. Хлебнули водочки, и можно отправляться на миссию. Где Фил-то? Роману звонит, Нико. Роман, I have a problem. You got a problem, Нико. I'm about to get married. I'm about to commit to one woman for the rest of my life. This is serious, Roman. I have been asked to work for Dmitry Raskolov again. There could be a lot of money in it. I heard you two had resolved your differences. He's on some boat in East Hook, right? What, you knew about this? He's on a boat in East Hook? Yeah, I heard you had forgiven him and we're working together. You're doing this deal, right? Now that I know where Dmitry is, I might just go there and take him out instead. Have you forgotten that he burned down your apartment and business? That he arranged your kidnapping? Now I have a better apartment and I'll have an even better one if you work with him again! Promise me you won't do anything hasty, cousin. I have to think about it. Speak to you later. Так, и что дальше? Еще будет разговор. Так, ну что, у нас есть выбор. Убить Дмитрия или оставить живых.
and I don't know who to talk to about it. What's your choice, Nico? There is a man who betrayed me in the past. I am being asked to work with him. It could be very profitable, but it would mean going back on an oath I swore to myself. You shouldn't work with him, Nico. You don't need money. What is it going to change about your life? I don't know. It'll make things easier for me and for Roman. I'm not going to respect you if you compromise what you believe in for money, Nico. Goodbye. Вот от этого выбора зависит, кто у нас останется в живых. Либо брат Роман, либо девушка Кейт. Но, Ника, ты приехал сюда ради пентхаусов, женщин, быстрых машин. Не отказывайся от этого ради какой-то мести. Дарка не помог тебе, помнишь? Давай договоримся, и мы вместе слетаем в Вайс-Сити на частном самолете. Нет. Выбор сделан, Дмитрий должен получить свое. С Дарка была давняя история, и поэтому тут можно было понять, что Ника не решил его убить. Дмитрий явно напросился на это. Я вам сейчас честно скажу, я не помню. Я не помню, кто выживет в этом случае. То есть, кого убьют. Наоборот, так нужно, наверное, говорить. Если я сейчас убью Дмитрия. Посмотрим. Не буду говорить, когда это произойдет и как. Все увидите. Еще раз. Не хочу спойлерить для тех, кто не в курсе. Есть и такие ребята, поверьте. Ехать далеко до этого Дмитрия. Ну ничего. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, текстурки. Бабах. Берег машину. И раздолбал все-таки, да? Хо-хо. Еще как. О, друг, кто в тебя въехал взад? Я не хотел, прости. Блин, на такси было бы быстрее, на самом деле. Ох уж этот подземный переезд. Звонят нам. А, смс-ка. Роман. Нико, если ты это сделаешь, у нас с Мэлори будет роскошный медовый месяц. Давай, постарайся. Я же твой двоюродный брат. Нет, Роман, такие люди, как Дмитрий, не нужны в нашей жизни. Будет спокойнее, если его не будет. Поэтому решение не меняется, мы едем убивать Дмитрия Раскалова. Несмотря на то, что Джимми Пегорино нам приказал. Героинчик. Вот что творит... Чёрт. Добыть на встрече с Дмитрием. Ничего страшного, я думаю, не произойдет. Джимми не мафия, как нам уже говорили, поэтому ничего существенного он сделать не сможет. Так, мы уже приближаемся, по сути. Помните, да, здесь гоняли за метро? Много чего повидали в этой игре. Много было разнообразных миссий. Почти во всем поучаствовали. Дартс, боулинг, бильярд, стриптиз-клуб. Даже шоу посмотрели. Ну что, Дмитрий? Готовься встречать Нико Беллика. Русский погружает героин на корабль. Спасибо за информацию. Но зачем она нам? Дмитрий руководит операцией из грузового отсека. А вон он, падла. Запакуйте весь хероин! Мы сегодня ночью посылаем! Хероин? Хероин запакуем! Запакуем хероин! На капитанский мостик нам нужно, да? Хорошо. Найдите Дмитрия и отомстите. Никуда он не должен деться, по идее, с этого корабля. Главное, все сделать четко и аккуратно. Заберитесь на капитанский мостик. Блин, тут уже охрана. Сейчас их снимем всех издалека. Я думаю. Ух ты. Да чтоб тебе.
Кто еще? А. О, ну давай, покажись. Вот везучий, а. Давай, мазафака. Давай, давай, давай. Покажись. Кто там еще стреляет у нас? Так. Там ребятки побежали, но это мирные. Мирные ребята. Так, мазафакер. Вот, блин. Вот этого я не ожидал, что они так вплотную подойдут, на самом деле. Ника, успокойся. Вообще, я хотел вот сюда залезть. И отсюда всех поснимать. Кого увижу. Но никого отсюда не видно, да, похоже? Нет, видно. Видно. Еще как видно. Да чтоб тебе. Патронов мало только. Ну, на этих хватит. Так, тут еще кто-то. Давай, давай, вылезь, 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 вылезь. Блин, трудно попасть в него. Ах ты, дядька, ах ты, дядька. Ладно, поменяем позицию. Да, кстати, тут еще патроны. Ах, это другая винтовка. Ты хотел меня из дроби завалить? Ну ты, дядька, даешь. Опа, броня. Не помешает нам. Хорошо, будем знать. О, вот еще наша цель. Так. Вот этот-то там. Где он? Никак не получается его выцелить. Выше уже не подняться? Нет, не подняться. Ладно, спускаемся. Черт, вот это я сейчас струхнул. Мог ведь погибнуть. Все, берем калаш. Не, не калаш, другой автомат. И бежим за броней. Там уже кто-то стреляет. Так, броня вон там, да, гранаты, броня. Кто стрелял? А, ладно, нужно вступить в бой с ними. В ближний бой. Теперь уже не страшно, потому что у нас... Ника, не тупи, пожалуйста. Вот с той стороны мы еще не осмотрели. Вот с этой. Наверняка кто-нибудь здесь есть. Кто-то укрылся от нас. Вон, вижу. Одиночными его. Че говоришь? Спать. Да ладно, кто там у нас? Хорошо, опа. Пуля рядом пролетела. Ох, вот он. Да, друг, мы с тобой лажали сейчас, что ты, что я. Мазали. Ах ты. Есть. Капитанский мостик мне нужен. Хорошо, сейчас заберемся. Здесь никого больше? Обойдем по периметру на всякий случай. О, кого-то слышу. Кто стреляет? А-а-а. Ну-ка, покажись. Молодец.
Послушался дядьку. Ага. Ну мы с тобой так можем долго ходить на самом деле. Опа. Ой, что я творю? Стреляю в стенку. Ладно. Да чтоб тебя. Хорошо. Кто-то еще здесь? Да ладно, никого больше. Откуда? А может ты на меня? До свидания. Так, тут только симпатичная девушка. Кто еще? Отлично. Подобрали патроны. В каютах. О, вот это топор. Хорошо бы можно было бы его взять. Еще броня. Бронежилет. Как нельзя кстати здесь. Но у нас пока все получается и без него. Так, слева. Никого. Справа. Тоже никого вроде как. Сверху, что ли? Покажись! Я же его не убил. Отлично. Идем дальше. Сколько вас здесь, а? Так, здесь мы просто обошли, да? Ладно, можно было и с этой стороны идти. Без разницы здесь. Дмитрий, что ли, командует там ими? Покажись. Давай. Ты живой, я знаю. Нико, не тупи. Да ладно, мертв. Убил в ногу. Дмитрий, мы идем к тебе. Сразу стрельба началась. О! Ничего себе. Хорошо, берем оружие немножечко другое. Они куда-то сюда бежали. Куда же они бежали, а? Ах ты ж. Так, эти ребятки посерьезнее, я смотрю. Покажись. А, патроны заканчиваются. И брони уже больше нет.
Никого не вижу. Нужно спускаться вниз. Вау. Ничего себе ты, друг, даешь. Зарядил все-таки, а? Да ну вас... Вот так вот, короче. Ну как, понравилось? Блин, надо было оставить броню-то. Не подумал я, что будем еще спускаться. Так, здесь убит. Здесь тоже. Спасибо гранатам. Так. Здоровья мало. Там здоровье лежит, по-моему. Выжил. Но он в укрытии был. Так, здоровье нужно взять. Сейчас меня тут встретят, я чувствую. Нет, посмотрите. Никто меня не встретил, как ни странно. Но куда мне? Ясно же, что... Ниже еще нужно спуститься. Я забыл как. Нельзя терять концентрацию сейчас. Иначе можно поплатиться. Так. Блин, какой вид тут открывается, а? Утро уже. Главное нам не погибнуть сейчас. Скольких русских мы здесь пришили, а? Нам, по идее, вот сюда как-то нужно, да? Мы же что-то открыли, я же помню. А, ну вот. Твою мать. Так, здесь есть здоровье, будем знать. Будем знать. Так, вижу. Кто? Кто стреляет? А, ты стреляешь. Где Дмитрий-то? Да не до тебя мне, не убью уж. Не понял? I thought your time in America might have calmed you down. America does not change everyone. Look at you. You arrived in this country, a spineless rat who would sell out his friends. That is what you will be when you die here. Заткни этого балтийского хуя! Ни хрена себе! I'm coming for you! Come on, the big guy! You're in my sight now! I would never have trusted you again, you snake! Лови, Дима. Еще? Вам тоже подарок? Какой ты везучий, а? Ладно. Убьем тебя так. Так, там больше хоть никого нет? Идите к выходу, хорошо. Так, это не Дмитрий. Вот он наш красавец. Да блин. До свидания. Пойду возьму здоровье, мало ли кто нас встретит еще на выходе.
И нужно будет ехать к брату на свадьбу. Торжественное мероприятие нельзя пропустить. Ну и пойдем. Ну-ка, что написано? Тяжелая нагрузка, водочка в переходе. Конечно, что еще может быть, да? Водочка в переходе, только это. Российский груз. Так. Спать. Покиньте судно. Тут снова здоровье, вы посмотрите. Пожарный выход. Есть контакт. Где наша машина? I killed Dmitry. It's over. He was on the platypus, the boat I arrived in Liberty City on. So it seems it ends where it began. I guess you did what you felt you had to do. No deal, no money, no hot tubs and models. But Dmitry will not bother you again. I will see you at the wedding, yes? Remember to wear a suit. I'll be there, Roman. Don't worry. Да, конечно. Так, ну, я думаю, на свадьбу ехать с такой машиной будет несколько позорным делом. Поэтому мы сначала заедем. А где свадьба-то будет? Подождите. Почему нам не обозначают? Почему нам не обозначают, где будет свадьба, а? Объясните мне. Сначала заедем за броней. Мало ли, кто-то захочет отомстить за Дмитрия. И свадьба — это как раз подходящее место. Белл. Джимми, наверное, теперь на нас зуб имеет. Ну и бог с ним. Пусть только попробует. Кейт. I cut my connections with that man. I'm really proud of you, Tito. It must have been really hard to turn down the money and stick to your principles. Well, it was the right thing to do. Are you coming to Roman's wedding? Can you pick me up and take me there? I'll be at my mom's. See you soon. Без проблем. Блин. Метка. Дай. Здорово, здорово. Это, наверное, последнее посещение мое. Твоего магазина. Так. Перегружены боеприпасами данного типа. Хорошо. Все. Готовы к свадьбе. Хотя еще не совсем. Нужно. Ах ты. Персей. Почему дом не обозначается сейчас? Ладно, на этой машине, значит, поедем. Хотел взять эту нашу спортивную тачку. Ну, придется на этой. Починим. Просто не хочу. Я примерно помню, где они у нас, в каком доме, но не хочу искать. Время на это тратить. О, ну сейчас можно разбивать ее в хлам. Потому что все равно починим. Ба-бам. Аж дверца чуть не отлетела. Побеспределим напоследок. Ну а на свадьбу уже аккуратненько поедем. Сначала за Кейт, а потом, собственно, на церемонию. Да-да, отличная работа, как обычно. Да, Роман наконец-то нашел свое счастье. Закончатся у него всякие гуляния налево. Семейным человеком станет. Надеюсь, будут у них детки. И Ника будет нянчиться. Тут вроде недалеко должно быть. Да. В этом же районе. По моей игре вот вообще непонятно, что Нико с Кейт как-то близки. Так как совсем не ухаживал за ней. Ну, по сюжету-то он влюблен в Кейт. И она у него.
Давай, садись. Ты что-то сказал? Церковь. Так, давайте переключим. Why is this weird? Because I'm going to the wedding of a couple I've never met with a man I barely know. Okay, maybe it is weird. But maybe it is. I feel like I want to get to know you properly. I've tied up a lot of loose ends in this city recently. I feel like it's time to move on. Start living my life right. But you're a tough guy with a death wish. A thieving, murdering, drug-dealing idiot. Do you think you can just walk away from all that? I can try. Good luck, Miko. I really hope you can walk away. But do you think the men you've dealt with will just let you leave and walk into the sunset? They will have to. I thought that when you do the work that you do, that people get their hooks into you, and then there's no way out. I was good once. I was a normal kid who got sucked into a war he didn't believe in. Forced to watch his friends die. Forced to do things he did not want to do in order to survive. If I can get pulled into this world, I can pull myself out. I've tried to make the right choices. To surround myself with good people rather than bad ones. Good people like you. That has to count for something. Tell me, have these good people been hurt by what you've had to do? Has your cousin been caught up in your mad life? Maybe you're right. Roman has been hurt. He has lost a lot because of me. Someone without his good-naturedness and optimism would have been broken by what has happened to him. I am lucky that he still happened to be part of my family, the one family I have in this city. He might be your only family, but he's not the only one who cares about you, Miko. Really? Don't be stupid. I'm not coming to this wedding for the free nibbles. I'm coming because of you. Because no matter how stupid I think this is, I'm willing to take a chance on you. Willing to take a chance on the possibility that you can walk away from the craziness. That there is a real human being under all that hardness. The rational half of me says, get away from him, protect yourself. But the other half says, he's good, he can be redeemed. Well, which half are you going to listen to? I'm Irish, Nico. We're a people known for strong whiskey, mystics, and Catholicism. Rational blood doesn't flow through these veins. You won't regret this, Kate. I'll look after you. I'll protect you. Посмотрим, Ника, как это у тебя получится сейчас. Все уже в сборе? О, малыш Джейкоб! Берни, Роман и, конечно, Брюси, все в сборе. I now pronounce you husband and wife. You may kiss the bride. Yes! Wonderful! Yes, I did it! Nico, come on! Somebody call an ambulance! Call a fucking ambulance! She's dead! What? Oh shit! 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 She told me to leave it. I thought I had. I thought it was over. It's never over, Aya. Nico, you can't blame yourself. Of course I can. She's dead. Easy, Aya, bear him up. Easy. Calm down, man. Calm down. Nico, you have to get out of here. Yes, go on, man. Go on, man. We have to leave, man. Just leave. Get out of here. Go. We'll take care of this, man. Okay, okay. Всем привет, с вами вновь развлекательный канал S&G. Меня зовут Александр, и мы продолжаем проходить GTA 4. Дарка Бревича мы нашли, теперь подходим вплотную к финалу игры. Отправимся, наверное, сразу же по заданию к Джимми. И у нас скоро перед нами встанет выбор. Увидите, какой? Не буду говорить. Может быть, кто-нибудь не знает, кто-то не играл, не смотрел. Что будет у нас снова, от нас будет зависеть судьба близких людей Нико Беллика. Так что нужно быть предусмотрительным и делать осознанный выбор. А, Джимми, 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 что он хочет? Давайте узнаем, чего себе здесь пробочка. Среди бела дня. На работу, что ли, торопятся все? Ну-ка. Время 4 вечера. Да, по идее. Хотя не знаю, как там в Америке с рабочим днем. Ну, по идее, сходно с нашим. Допустим, с 9 там до 6 вечера. С 9 утра до 6 вечера. Тем не менее, в 4 дня и то пробки. Проехали поворот. Поэтому такой резкий разворот. Оп, мороженчик. Так, что у меня там с оружием? Давайте включим
Владивосток FM. Вертолет? Где? А, вижу. Владивосток FM, напоследок послушаем. Русская реклама. А, кстати, харя. Не, ладно, не буду об этом говорить. Тихо. Отлично. Аккуратно, стараюсь ехать, не портить машину раньше времени. Думаю, что она нам еще понадобится. Красивые виды открываются вновь. Я еще раз повторюсь, что после прохождения основной GTA 4 будут эпизоды Liberty City, но не сразу, через некоторый перерыв, в неделю, может быть в две, может быть в месяц. Другие проекты на канале развиваются сейчас, ну и кроме того, нужно мне немножечко отдохнуть от GTA. Ну что ж, под музыку Цоя. Мы достигли места назначения, давайте припаркуемся, как надо. Здорово. А вот и Джимми. Ну что ж, хлебнули водочки, и можно отправляться на миссию. Где Фил-то? Роману звонит, Нико. Roman, I have a problem. You've got a problem, Nico. I'm about to get married. I'm about to commit to one woman for the rest of my life. This is serious, Roman. I have been asked to work for Dmitry Reskolov again. There could be a lot of money in it. I heard you two had resolved your differences. He's on some boat in East Hook, right? What, you knew about this? He's on a boat in East Hook? Yeah, I heard you had forgiven him and we're working together. You're doing this deal, right? Now that I know where Dmitry is, I might just go there and take him out instead. Have you forgotten that he burned down your apartment and business? That he arranged your kidnapping? Now I have a better apartment, and I'll have an even better one if you work with him again! Promise me you won't do anything hasty, cousin. I have to think about it. Speak to you later. Так, и что дальше? Еще будет разговор. Так, ну что, у нас есть выбор. Убить Дмитрия или оставить живых. I have a decision to make. And I don't know who to talk to about it. What's your choice, Nico? There is a man who betrayed me in the past. I am being asked to work with him. It could be very profitable, but it would mean going back on an oath I swore to myself. You shouldn't work with him, Nico. You don't need money. What is it going to change about your life? I don't know. It'll make things easier. For me and for Roman. I'm not going to respect you if you compromise what you believe in for money, Nico. Goodbye. Вот от этого выбора зависит, кто у нас останется в живых. Либо брат Роман, либо девушка Кейт. Но, Ника, ты приехал сюда ради пентхаусов, женщин, быстрых машин. Не отказывайся от этого ради какой-то мести. Дарка не помог тебе, помнишь? Давай договоримся, и мы вместе слетаем в Вайс-Сити на частном самолете. Нет. Выбор сделан, Дмитрий должен получить свое. С Дарка была давняя история, поэтому тут можно было понять, что Ника не решил его убить. А... Дмитрий явно напросился на это.
Я вам сейчас честно скажу, я не помню. Я не помню, кто выживет в этом случае. То есть, кого убьют. Наоборот, так нужно, наверное, говорить. Если я сейчас убью Дмитрия. Посмотрим. Не буду говорить, когда это произойдет и как. Все увидите. Еще раз. Не хочу спойлерить для тех, кто не в курсе. Есть и такие ребята, поверьте. Ехать далеко до этого Дмитрия. Но ничего. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, текстурки. Бабах. Берёг-берёг машину. И... раздолбал всё-таки, да? Хо-хо. Ещё как. О, друг, кто в тебя въехал взад? Я не хотел, прости. Блин, на такси было бы быстрее, на самом деле. Ох уж этот подземный переезд. Звонят нам. А, смс-ка. Роман. Нико, если ты это сделаешь, у нас с Мэлори будет роскошный медовый месяц. Давай, постарайся. Я же твой двоюродный брат. Нет, Роман, такие люди, как Дмитрий, не нужны в нашей жизни. Будет спокойнее, если его не будет. Поэтому решение не меняется, мы едем убивать Дмитрия Раскалова. Несмотря на то, что Джимми Пегорино нам приказал. Героинчик. Вот что творит... Чёрт. Добыть. На встрече с Дмитрием. Ничего страшного, я думаю, не произойдет. Джимми не мафия, как нам уже говорили, поэтому... ничего существенного он сделать не сможет. Так, мы уже приближаемся, по сути. Помните, да, здесь гоняли за метро? Много чего повидали в этой игре, много было разнообразных миссий. Почти во всем поучаствовали, дартс, боулинг, бильярд, стриптиз-клуб. Даже шоу посмотрели. Ну что, Дмитрий? Готовься встречать Нико Беллика. Русский погружает героин на корабль. Спасибо за информацию. Но зачем она нам? Дмитрий руководит операцией из грузового отсека. А вон он, падла. Запакуйте весь хероин! Мы сегодня ночью посылаем! Хероин? Хероин запакуем! Запакуем хероин! На капитанский мостик нам нужно, да? Хорошо. Найдите Дмитрия и отомстите. Никуда он не должен деться, по идее, с этого корабля. Главное, все сделать четко и аккуратно. Заберитесь на капитанский мостик. Блин, тут уже охрана. Сейчас их снимем всех издалека. Я думаю. Ух ты. Да чтоб тебе. Кто еще? А-а-а. О, ну давай, покажись. Вот везучий, а. Давай, мазафака. Давай. Покажись. Кто там еще стреляет у нас? Так. Там ребятки побежали, но это мирные. Мирные ребята.